речка Северский Донец. Тут в районе Семенівки был автомобильный мист. Террористы, втекающие, его подорвали. Мы будем восстанавливать мост, только не вот этот, который уничтожен. а поставим новый тяжелый механизированный мост, который обеспечит переправу с одного берега на другой. А что и, здесь и... произошло, да? Когда выбивали боевиков, они за собой просто обрезали следы, убрали дорогу, которая не позволяет пройти не мирным жителям не и мы сейчас поставим тяжелый мост, вот э, для чего? Тяжелым мостом будут пользоваться все То есть как и силы для того, чтобы мы продвигались вперед, так и мирное население Мост с грузоподъемностью до 60 тонн, то есть может ходить любая техника И скажем так, насколько это сократит путь движения, потому что куда сейчас машины ходят вот? Значит, ну, ориентировочно это на час времени сократит, а по километрам, километров немного, около 15, но нужно проезжать через город Славян. Танки досить непогано проклали. Тут первинний маршрут, черга за полковою землерійною машиною, шляхопрокладчиком. Зараз інженери роблять під'їзди до майбутнього мосту. по следам, где ездил танк, ходить безопасно. Потому что навряд ли тут залежится какие-то мины.